Друзья, сегодня будет очень странное кино, странное оно и в эмоциональном плане, и для понимания. Главный режиссер этого фильма Ники никол Это он родился в Новой Зеландии и в возрасте 20 лет переехал в Лондон, здесь снимал рекламные всякие сюжеты, рекламу для телевизионных каналов всяких телешоу. А потом перебрался в Америку, где стартовал с фильмами фантастического жанра, в основном снимает фантастику и антиутопию. Первый его фильм был «Наркотака», довольно нашумевший, в 1997 году. Был хорошо отмечен критиками и зрителями. И после этого его карьера в Голливуде началась достаточно, все фильмы очень яркие, я думаю, что вы многие ну, из них видели. Шоу Трумана он не снимал, но полностью был написан сценарий и исполнительным продю продюсером он также там был. Потом дальше идет. 2002 год вот это фильм Симона, буквально вчера я его пересмотрел. Это фильм Голливуд, ну называется Голливуд про Голливуд фильм про виртуальную, виртуальную актрису Я думаю, что в 2002 году это была как бы, фантастика Ну а сейчас, конечно, это смотрится на фоне искусственного интеллекта и, и картинок Оно все очень смешно Там, кстати, главную роль играет Аль Пачино Тоже как, достаточно интересно было посмотреть Аль за компьютером Потом следующая его яркая работа терминал, где он и, и, режиссер, и продюсер, и сценарист. Вы, я думаю, тоже его смотрели. И также фильм «Торговец оружием» с Николасом Кейджем. Я его так когда-то хоть смотрел, он, как бы, не особо впечатлился. Еще мне понравился фильм вот этот вот «Во время», где там задумка была, что у каждого человека есть определенное количество времени и жизни, и он постоянно свой счет, счет в минутах должен пополнять. И там вокруг него крутится весь сюжет. И если кто не смотрел, обязательно посмотрите. Еще одна работа 2013 года это гостья про некий формат порабощения человечеством некими существами инопланетного происхождения, то есть они в сериале голову и захватывали полностью равными людьми. Ну и, соответственно, контролировали. Значит, там есть сюжет об этом не очень Хорошее убийство я не смотрел, ничего сказать не могу. Если кто знает, после просмотра расскажите мне, о чем ты? И сегодняшний фильм аноним. Вообще он как бы рассказывает про такое понятие, как цифровая тюрьма. Цифровая тюрьма была уже обкатана в наших, ну, в наших реалиях, буквально вот когда был, если кто внимательно следил за Китаем, что у них там творилось в это время, то в Уйгурской автономной области у них был под тотальный контроль над населением, то есть они каждому, каждому владельцу мобильного телефона обязывали законодательно ставить программу, которая заменщики вонят. И только ты вышел без разрешения из квартиры, из дома, тебя тут же приезжала полиция, и, там в тюрьму и так далее. То есть этот формат такой был, ну, прям первое вот испытание вот этой системы, где на улицах камеры стоят, которые распознают лица, плюс тотальный контроль при помощи мобильного телефона. Это все как бы вот это все явление, так и ну, прозвали цифровой тюрьмой, его обкатывают и до сих пор в Китае. Там, как вам известно, есть цензура интернета, но, как говорится, везде, в каждом, в каждой тюрьме есть лазейка, откуда можно сделать, совершить побег. И этот фильм как раз таки сегодня вот об этом. Вот эта картинка, в принципе, очень хорошо иллюстрирует сам термин «цифровая тюрьма», да, выглядит как будто человек за решеткой находится. Еще хотел бы отметить такое комьюнити, как хакерская комьюнити, то есть некая, некая группа людей, обычно они анонимные, скрываются под всякими никами. Редко когда кто-то из них представляет в прессе какую-то группировку. У нас в Украине существует кибер-альянс, например, и со своим пресс-секретарем уставлены в интернете, они обычно публикуют каких-то подставных IP-адресов, чтобы никто их ничего не знал. Если кому это интересна тематика, сериал «Мистер Робот» с глав... Как же там? там да. Там. да. да. <coughs> вот он там в главной роли он играет. И в принципе очень хорошо в этом сериале показаны все хакерские приемы, как происходит взлом, почему хакера можно отнести к некому особой группе людей, которые не только умеют создавать программы, но еще знают их, о тонкости более взлома. В данном фильме не присутствует вообще никаким образом искусственный интеллект, он только представлен в виде каких-то картинок, что какая-то некая система что-то обрабатывает. То есть здесь упор делается на информации, на ее способах ее добычи, добычи и способах обхода ее записи. С чем усугубляется условия пребывания всех персонажей, тем, что здесь нет мобильных телефонов, и все читается прямо у тебя из глаз. То есть, по сути, твоя голова является маршрутизатором одновременно и передатчиком. И поэтому в фильме очень ну, герои практически не эмоциональный Я бы не сказал, что это прям светлое будущее, которое нас ждет. Это, это точно не, не то, где бы хотелось оказаться буквально через каких-то 5-10 лет. Но как обычно бывает в жизни, когда человек что-то создает, обязательно находятся люди, которые это же Еще Еще хотел бы отметить человека, который предложил сейчас актерский клад, это Clyde Оуэн вы, вы, вы все его знаете, я думаю, по многим фильмам. Аманда Мишель Сифрид, это она тоже во времени снималась в главной роли. Я такие фотографии подобрал, чтобы... Ну, этого человека вы узнаете. Он, это тоже канадский актер, он достаточно известный во многих фильмах. И вот хотелось поговорить про этого человека, Кристоф Бек. Это канадский композитор, который полностью написал весь саундтрек к этому фильму. Есть на Spotify целый альбом, прям можно забить его, на ним 2018. Там все композиции достаточно системно. Я прочитал про его биографию. Он композитор, который тупо занимается кино. Кино, телевизионное шоу, и он занимается саундтреками. То есть он не выпускает альбом как музыкант, а вот именно киношный э, композитор. Ну, на этом, я думаю, пока и хватит. Спасибо большое. Донатики сами знаете куда, и пополняйте коробочка, там, счет. Всем спасибо.